Путешествие начинается? Yes. Ты чего ждешь? Ну, короче, ехали мы долго, 2 дня, но дорога пролетела быстро. Охуенно в карты поиграли. Да, поиграли в карты, Барнаул нас встретил очень дождливой и холодной погодой. Я это предусмотрел и переоделся. Сейчас мы едем на прием пищи, потому что Эрик уже не выдерживает. Я у него уже начинаю сдают смотреть нервы. на Леху, на его мясо. Он уже пообещал меня съесть. Вообще такую погоду я бы на самом деле где-нибудь переждал в домике. Это Вот, было типа, бы, конечно, палатку мне легко, разворачивало. но мы легких путей не ищем. Сейчас будем кушать и пробовать тут том-ям. Эти щечки с соусом демигляс. Расскажи, как это делается. Короче, не разобрался. Русский в японском не шарит. Ваня, дегустация клубники. Ваше мнение? Какая фло. Сочная, да? Мне не Эрику- понравилось. Да блин, не, она внизу холодненькая, а снаружи на вкус клубники все равно. Лето. Я люблю грязную клубнику с грядки, чтобы она была в земле. Червивая, Ты червивая. любишь все грязное, Ваня, я Иван, знаю. прибыл наш том-ям, тот самый. Он у меня очень красный, прям горячий, горит. Я взял том-ям с морепродуктами, рис. Единственный минус, сразу отмечу, маленькая тарелка. Я люблю вываривать рис в тарелку, чтобы есть вместе с рисом. А здесь нет такой возможности, то есть мне придется рис отдельно от том-яма. Подача такая. Ну, ничего, мы сейчас будем пробовать. Морепродуктов много? Да, тут морепродукты, все, вот перец. Это самый мощный, который здесь есть, вот из том-яма. Прям максимально острый. Что, будем пробовать? Вот будет забавно, если ты его не сможешь есть. Ты меня недооцениваешь? Нет, я обсуждаю. Я просто уволил. Эрик рано. Приветочка. Вкусный? Сразу туда. Сразу. Просто сходу накидал мне. Верная моя чистая сторона справедливо принимала гости. Улыбалась тем, кто был близок по духу нам, прогоняла смрады нелепости. Красота этого города горела неистово, сжигала сводками новости. Бога, я молюсь о тебя ради близкого, с тобой одной до конца хоть убей. Так, время 21:05. Сейчас мы находимся в республике Горный Алтай. Только что въехали сюда, приехали с города. Как этот город назывался? Бийск. О, нет, ладно, не суть. Мы решили ехать дальше, несмотря на ночь, несмотря на то, что мы не знаем еще, как мы будем ставить палатку, где мы ее будем ставить. Мы не будем здесь останавливаться ни в каких гостиницах. Мы поедем дальше глубоко в лес, к какому-нибудь красивому месту, и ночью с фонариками мы поставим эту палатку. Эрик, ты готов? нас сидят медведи. Прыгаем и едем. Быстрее, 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 быстрее. А что за места такие? Вон 2. А, это первый маршрут. Мы его проебали. Ну, он нам нахуй не нужен, да? Нет? Ностальгия, поднимаю пепел перед глазами мама и добрые соседи, флешбеки. Когда ночью едешь, это просто светит тебе в лицо. И ты ничего не видишь. По-моему, лучше не стал. Ну-ка. Несколько слоев делайте. Ну, приемлемо. Ну и что можно заклеить? Еще, Давай еще. заклеим вторым 3 слоя, давай. Маленький какой, бля, прикольно. Поехали. Пьяный, добрый, ты храпел как тварь. Итак, приехали мы сюда поздно ночью. Было очень темно. Мы пытались найти дорогу к горе. Так ее и не нашли. Решили остаться здесь. То есть вокруг нас не было ничего, сплошная темнота. Поставили палатку, покушали, легли спать. Все жестко храпели, кроме меня. Я спал прекрасно, никому ничего не мешал. Просто холодно. Просто замерз. Градусов сколько? 6 сейчас? 6 градусов тепла. Алексей. Он моральный авторитет. Федераль, Леха, папа. Моральный. Тактика. Иван говорит, потом нас просто поснимаешь, мы молча ручкой помашем. Давай. Итак, товарищи, поздравляю вас. Хоббит справился. Хоббит справился. Кольцо в Мордоре. В Мордоре. Я его уничтожил.
Лютые порывы ветра, мы шли по хребту, прям как лезвие ножа. Право-лево обрыв. Чтобы понимание было, не на самой высокой точке, ну примерно метров 800, то есть это прыжок с парашюта, в принципе, с самолета. Это очень высоко. Фотограф, захватите кадр, Когда смотришь на деревья, кружится голова. Сейчас мы спускаемся вниз, собираем палатку, складываемся, решаем следующую ближайшую точку, выдвигаемся туда, кушаем, отдыхаем, и завтра у нас новое преодоление. Мама, не кричи, хватит плакать, не смей. Я не спорю, надо, но послушай, отец есть. У меня своя волна, и на своей волне меня где-то поджидает успех. Боже, как хотел я увидеть свет, и как посчитал бы нужным жить, мечтал. И вот однажды, как обычно, я летал во сне, вдруг увидел солнце, и тогда себе сказал: я выбираю Вятский квас, свяжись с нами. жить в кайф. Я выбираю жить в кайф. Я выбираю. А ты что ждешь? Нихуя, я есть. Мы пришли в столовую, называется «Горянка». Но самые лучшие отзывы, самая лучшая оценка. Но с виду пока что это столовая в моем поселке Уни. Сейчас покажу вам здесь блюдо. Твои ожидания? Мои ожидания, я думаю, вот в таких местах на самом деле куры и соки очень вкусно. Надо былички доехать, Эрика показать, что плохо. А еще у нас Эрик отъехал, он всего километр в горку поднялся и все, больше не может ходить. Я не знаю, что сейчас с ним делать. Что это такое? Я пост держусь, впереди же паста будем кушать. Сейчас пока хлебушек и сок, все, больше ничего. Смотри, какая-то штука прикольная. Спокойно вообще доеду, не проблема. Может быть, не было и ничего. Прощай, прощай, и никогда меня прошу, не вспоминай. Я солдат. Мне обидно, когда остается один патрон. Только я или За Байкалом лучше не светить хлебалом. Говорят, здесь навалом, у кого с башкой провалы. Здесь живут таким макаром, как по зоновским лекалам. Здесь не нужен ты и даром со своим репертуаром. Говорят, за Байкалом лучше не светить хлебалом. Говорят, здесь навалом, у кого с башкой провалы. В общем, ехали. И не доехали. И не доехали. Ехали было поздно, долго ехали. Решили остановиться в гостинице. Ну, так получилось. Потому что свои громче всех орали, то что в гостинице мы не будем останавливаться. Только палатки. Так-то я не хотел. Я пацанов отговаривал. Они говорят: не, давай пойдем, постираем вещи. Не, ладно, один день можно, да? У нас Ну, в начале поездки, как бы это неправильно. Не в начале. Мы же в поезде ехали. Нам надо было просто помыться, потому что мы воняли, уже невозможно было выдерживать этот запах. А кто говорил, что будем в озерах купаться, в речках? А мы это будем делать? Ну. Вот я лично вчера, на меня горячей воды не хватило, я под ледяной мылся. Прям накатанная. Налево пойдет на телевышку дорога, направо, если уйдете, выйдете на перевал. Но там ведь не очень, там много всего сказали. Но, А вопрос, если километр, Дурачок километр же? Ну. Нам проще, можно машину здесь оставить, что-то Да, посмотрим, да. пешком пойдем отсюда сразу, и все, экипируемся и пошли. а вон только Сидит, все. Собираются 30 километров вперед. 15 туда, 15 обратно приблизительно. В общем, рассказываю ситуацию. Иду в конце колонны, потому что я хочу сделать фоточки, подсъемы сделать и так далее. Ребята уже далеко вперед ушли, но нужен же контент, вот я его и делаю. Изначально должен был быть один маршрут, нужно ехать были на озеро, но с утра нам подсказали хорошую идею, то что можно забраться в гору на 2000. Там есть телевышка, на которую еще можно, наверное, дополнительно забраться. И мы такие, а чё бы и нет. Ну и в итоге план изменился, теперь мы карабкаемся в гору. Думаю, к вечеру вернемся. Ну и это будет интересно. И вечером, скорее всего, поедем на новую стоянку. И палатку по классике будем ставить уже ночью. Но нам не привыкать. Но еще день в гостинице, пацаны, это перебор. У нас должно быть именно выживание. Эрик, который думает, что всех умнее, залез в самое говно.
Эрик, ты что, самый умный? Все равно пришел к нам. Нет, иди там. Там же лучше, давай, иди там. В общем, вчера хотел поснимать, как мы поднимаемся в гору, но там было дичайшее испытание, резкие подъемы. Дичайшие испытания для неподготовленного Никиты. Не, ну согласись, там есть, с камерой сложно было бы идти. Сложно, вопросов нет. Вань, что, кушать хотел? Или Эрик, это ты опять? Да. Ночью ходил, искал зверье. Еще теплое. Вот, продолжаю свой рассказ. Вчера в горах максимально было сложно снимать, очень крутые повороты. И снимался контент на телефон. Посмотрим, что там можно будет вытащить. Но контента там очень прикольно много. Единственная проблема, я знаю, то, что там снималось все вертикально. Так что для монтажа мне будет маленький геморройчик. Ну ничего страшного. А здесь уже такая хорошая местность, где из рук реально, сколько мы уже, километра 3 прошли, не выпуская камеру, все снимаю, фотографирую. Здесь полегче. Но вот камеру вот так держать на плече, особенно на больном, тяжеловато. Нормально, живем. Фу. Ваня такой, типа, через 4 дня нас начнут искать. Эрик такой, Это я слышал. за 4 дня все конфетки высосу. Ты сядь на камень тогда, легче будет. Ноги свесишь и хорошо. У тебя есть хлопка? На. У меня есть, я же на ней сижу. Хитрюга. Так, Алексей, вопрос к вам. Почему Ивана ругаете? Я его не ругаю. Я Наезжаете. его конструктивно критикую, это он ругается. Алексей, вы вроде на природе, но вы до сих пор душный. Он шипит на меня. Просто сует свой нос куда не надо. Он сам суется. Я не Вот специально. все говорят, Леха хороший, но душный. Сейчас в лес Кто вылезем. говорит, да? С чего ты это взял? Пусть говорят, люди много всего говорят. Не, Леха, ну Такие болтуны. хавай. Дай мне мою банку. Нож, облизанный тобой. Подожди, еще не все. Это не я. Ешь. сейчас поем. Камеру, поешь. Я тоже хочу есть. Ну все. одна банка. Так ешь ты первый. Злющий. Ты что Давай, ешь первый. А что? Так, рассказываю. Сегодня мы поднимаемся на высоту 2000 метров. Я не помню, говорили мы об этом или нет. Пацаны что-то на нервах, эмоции у них грустные. Поднялись на высоту 2000 метров. Еще залезли на сотовую вышку, которую ставят на самых высоких точках, на самых высоких горах. Это просто жесть. 15 километров чистого хода в горы. Это было просто сумасшедший дом. То есть мы сегодня весь день с 12 часов гуляем без остановки. Мясо вкусное. Может быть. По поводу скотины, поэтому я и подумал, что мясо вкусное, а поел шашлык. Давайте в следующий раз, когда уже полегче На нам Алтай будет. полетим, короче, да? Можно. Так, мы сейчас с тобой доходим до города, а дальше план наш Ходим до действий. города, берем ништяков, потом этот гостеприимный хозяин гостиницы нас забирает, везет домой. И мы кайфуем, пьем чай с вкусняхами, вспоминаем этот прекрасный поход. Оцени вот поход, вот сегодняшний, по 10-бальной шкале. 10 из 10. Он прям... Сходили, отметились на местности, сходили туда, сходили с 2 перцовыми баллонами туда, куда люди с ружьями боятся ходить. Ну это уровень, конечно, это уровень. Чисто кировские приехали. Чисто кировские ребята. Нас вообще, нас ничем не напугать. Лёх, мне кажется, мы с вами до старости не доживем такими темпами. А я не планирую. Ты просто хочешь эпично Я как прожить? рок-звезда уйду в 35 красиво. Или некрасиво. В общем, приходится мне снимать вот так, потому что я оператор. И я понял такую вещь, то что меня очень мало в кадре. Ну, что поделать. Такая жизнь фотографа, видеографа, и я думаю, меня сейчас ребята поймут. Ничего страшного, зато я это все вижу, запоминаю и показываю ребят, с кем я езжу. Каждый наш маршрут, он каждый раз все сложнее, жестче и, ну, реально опаснее. Это было незабываемо. После такого ты начинаешь ценить жизнь. Когда они меня в горы потащили, я обратно спускался уже вообще никакущий. У меня выпал, я даже не расстроился. Вообще пофиг на этот нож. Главное то, что я спустился. Вот, а сейчас мы идем, потрясающие виды. Вот люди, которые тут живут, я не знаю, вот как они к этому относятся. Они к этому привыкли, не привыкли. Мне кажется, я, наверное, в старости бы мечтал сюда переехать, открыть гостиницу, видеть каждый раз туристов, с ними общаться, коммуницировать. Они будут свои байки рассказывать, я буду свои рассказывать. И вот это настоящая жизнь. Вот сейчас ты понимаешь, что ты живешь. А не вот эти клубы, тусовки,
честно, вот когда мы приехали на Алтай, я думал, мы хотя бы в поезде подсуетимся и разберемся, куда мы поедем, что мы будем делать и так далее. Нет. Все делается чисто вот... Нам сегодня с утра сказали, то, что есть телевышка на высоте 2000 метров в горе, самая высокая точка, вот где мы сейчас находимся. И мы такие, ладно, а чё нет? Ну, типа, погнали. И мы погнали. В общем, ребят, я уже рассказал, где мы были, что мы делали. Алексей сегодня порассказывал немного. Вот та самая гора, на которую мы забрались, и с которой мы спустились буквально. За сколько мы, Лёг, спустились примерно? Ну мы еще так спускаемся. Ну, спускаемся, вот прям самый вот большой перепад был. Перепад минут за 10, наверное. Прикиньте, мы просто пулей бежали, там Эрик 5 раз ногу подвернул, я 3 раза упал, ну, как бы по мне видно немного. В общем, вот эту гору мы сегодня покорили. Сначала у нас была гора 1000 метров, сегодня мы уже забрались на 2000 метров. И больше мы никуда забираться не будем. Вот, правильно. Если они скажут, типа, ребят, а давайте, вот 3000, там капец какие крутые виды, я скажу, не. Я палаткой, тут костер, покушать туда-сюда. Пусть я буду чушпаном для них, но я туда не пойду. Вот Эрик, мне кажется, пойдет. У него морально-волевые высокие. Он доходит до верха супер, а вот обратно ему уже тяжеловато. Делать мне нехуй. Я крутой. Я в рот дал этой горе. Идти надо будет, но не так, как сегодня мы шли. И сколько? Я не хочу. Нет, я не хочу, чтобы вы разочаровались на полпути и сказали, что Я разочаруюсь на полпути. Так и будет. Ты мне сейчас скажи, сколько, что, куда. Шагать? А что озера эти? Он хочет слово услышать, кайфовать, но я его не скажу. Еще восхождение такого. Не похуй, я накрывать хочу просто. Как мало надо. Залезай, не будешь благодарить, не знаю, там, толкни меня. Толкни меня. Гостиницу, что там еще походу по твоей ноге. Ну-ка, ну-ка, секрет от Эрика. Просто отключаешь голову и идешь. Так, во всем. Каждый шаг он кричал. Представьте, насколько тяжело ему было. Не, моралка у него прям очень сильная. Мозоленные ноги, он еле передвигается. Погода прям на контрасте наверху, дождь. Ну прям когда от медведя побежали, дождь такой нормальный пошел. Давайте тогда езжайте, я помою своей. Давай. Давай мы вдвоем прокатимся. Короче, как говорится, горизонт не горизонт, вообще пофигу. Ребята сейчас уехали за вкусняшками. Ваня пошел стирать вещи, а я как главный проебщик. Вспомнил то, что я готовил сегодня чай и кофе. И сейчас я сижу, пью кофеек, курю айкос и кайфую. Вот, сегодня путешествие было просто шикарное. Движуха на Алтае, просто шикарная. Шикарные люди, шикарная атмосфера, природа. Ну, просто идеальная поездка. А я сегодня еще хотел немного помодничать, пойти в белой футболке. Ну, чисто так и по лайту. То есть дорога, как мне рассказали, она должна была быть легкой. И никакой сложности не должно было быть. А справа от меня речка, из-за этого может быть немного шумно. Как всегда, Алексей нам немного не договорил. Да и он сам, наверное, до конца не знал, что и как будет. Вот, и по итогу сначала было прям красиво, кайфовали, наслаждались. Я говорил, как круто, то, что нет вот этого подъема в гору. Но потом начался этот подъем в гору. Это что-то с чем-то. Но зато обратно с 2000 высоты мы просто за 10 минут реально преодолели 1000 метров, просто слетели с нее бегом. Я пока бежал, раз за 3 упал. Благо, Вань, спасибо тебе большое, ты не упал. Потому что когда ты бежал, я думал, сейчас все, Ваня упадет, в рюкзаке камера, и ей хана будет. Мы живы, мы любим свою жизнь, все превосходно. Это наш ужин сегодня победителей, кто остался в живых. Вятский квас. Топчик. Смотрите просто. Упал. Вятский квас на Алтае. Кублич. Пасха. Все дела. Короче, тут очень много всего. Там свежий испеченный хлеб. Я сейчас молочным молоком так его захомячил. Ой, местный продукт почему не взял? Не знаю, я увидел его просто. Вы увидели меня из крабы. Нападет. Эрика нельзя с руки кормить. А ты это планировал за вечер съесть? Нет, когда ты думал, что все едят? Я думал про выпечку.
Ты меня просто увидела, она смотрит на меня и кричит: возьми меня, срочно, я умираю. А почему хотя бы одна булка? Да все, хватит, выключи, мне некомфортно. Еще это, по времени все как бы. Не, нормально, хорошо получались. Нагрузки, как по нагрузке тебе? Каждый шаг он кричал. Вот я вот где сказал, прямо чуть-чуть в стороне от телевышки, там местечко, такой бугорочек есть и офигенный вид. Да, да. Свободный от кедрочек. А мы туда в Орешничье вышли, ездим по осени, то есть кедровый орех, собираем все эти места. Да, заебись. Настало утро, сейчас мы выдвигаемся дальше. Переночевали в гостинице. Как это? В горах? В горах рядом. Ночи, хотя не планировали ни одной. Да, не планировали ни одной ночи ночевать, но остались на 2, так как вчера очень много прошли. Гостиница находится В горах. В горах. Рядом с комплексом. Как комплекс называется этот? Кемпинг Малина. Кемпинг Малина. Езжайте туда, не ошибайтесь, там вообще просто четко, хозяева просто офигенно. Сейчас идем вот эту рыбу, которую нам дали, сейчас будем ее заваривать, вот этот термос. Я высыпал полпакета, хотя говорили щепотку. Мне кажется, у вятских пацанов так просто не возьмешь. Сейчас проверим. Эрик, а ради молочного коктейля поднимешься на 102 тысячи? Я уже 3-й раз говорю. Реально поднимешься? А, на 2000? Да. А не, нахуй надо. Ну тихо, Леха играет. Девчонки, что-нибудь вообще видите? А оно есть? Так, пацаны, приятного аппетита. Я пришел брать у вас опять интервью. Ну что это? Давайте, рассказывайте. Что? Как у нас ночь прошла? Уебище. Я спал с тобой, поэтому меня пошел на уебище. А я спал с Эриком. Эрик, как в машине спалось? Отлично. Ты же говорил, что вообще не холодно было. Охуенно спалось. Мне все нормально. Блин, ты хотя бы можешь один раз нормально на камеру поговорить и не ворчать? Нахуй надо. Эрик, ты веселый такой, потому что еще тушенки много. Сейчас справа садишься. Как в фильмах ужасов. И деревья, смотри, такие сухие, покореженные. Эта поездка была слишком гладкой. Я согласен. Камням, кстати, на таких и надо ездить, на спущенных. Я не знаю, что мы еще на монтажнику будем предлагать взамен, чтобы он нам количество. Эрика! Попу Никитоса предложить. Оно ебать какое хуевое. С кайфом. Мы на запаске, ебаный рот, и подожди, как гартовать, блядь. Это оффроуд, детка. Боже, как хотел я увидеть свет, и как посчитал бы нужным жить, мечтал. И вот однажды, как обычно, я летал во сне, вдруг увидел солнце и тогда себе сказал: я выбираю жить в кайф, я выбираю жить в кайф, я выбираю жить в кайф, я выбираю жить в кайф. Это был сон, в котором я не прогорал, не огорчал родных и не нуждался ни в чем, в котором мне не пришлось скрывать глаза и лгать давним знакомым, мол, в жизни моей все хорошо. В моем рюкзаке пару маек, носки, и пускай начало оставляет желать лучшего. Все, кто меня помнит, знают, я не был таким, а значит и у вас получится. Ведь все, что я хотел, это видеть свет, и как посчитал бы нужным жить, мечтал. И вот однажды, как обычно, я летал во сне, вдруг услышав музыку, я сам себе сказал: я выбираю жить в кайф.